Соня Ужвий. Тихий скрип чайной чашки. Привычный запах метро залез в нос, мягко обволакивая, перебивая все остальные запахи и вновь пробуждая монотонное гудение в голове. Отзвук всех тех потерянных часов, которые были предназначены для сна, но неожиданно исчезли за чтением книги и записыванием вдруг влетевших в голову глупых метафор и красивых фраз, которые копились в старой тетради уже почти год. Из них Ан мечтал когда-нибудь сложить книгу, но сейчас многие из них были такими смешными и глупыми, что как-то раз тетрадь чуть не полетела в огонь. Но, слава случаю, обошлось. В вагоне опять ужасно тесно, а воздух пропитан усталостью и ненавистью, от которых хочется спрятаться куда-нибудь в вентиляцию. Складывается ощущение, что метро — это такой особый тест на стойкость. Когда Ан в первый раз воспользовался этим средством передвижения, он чуть не потерял сознание от духоты, количества людей, запахов и звуков. Но, слава случаю, обошлось. «Свобода! Ха-ха!» Парень рассмеялся, уворачиваясь от тяжелых дверей, каждый раз упорно пытающихся его убить. Прохожие с недоумением и укором оглянулись на Ана, хотя многие из них втайне хотели бы иметь право на подобные крики, и потому завидовали той свободе, о которой сейчас сообщил на всю улицу парень. О ней же досадливо скрипели двери, навек посаженные на железные петли, и о ней печально грохотал поезд, уже 100-тысячный раз проезжающий по одному и тому же маршруту. Увы, пусть их все слышали, но никто не слушал. Кому интересно вникать в столь привычные звуки? Однако несколько таких чудаков все-таки существовало на свете. И к одному из них сейчас собирался наведаться Ан. «Анька!» За распахнувшейся в ответ на стук дверью стоял высокий рыжий парень с торчащими во все стороны чуть вьющимися волосами. Он словно светился, распространяя вокруг себя радость жизни и теплое спокойствие, пропитывая воздух крылатым поздневесенним настроением. «Анька, заходи, ну чего ты стоишь? Так давно не виделись. Ну что, как ты? Чего зашел?» «О, а я пирог с апельсином как раз готовлю. Ты представляешь, откопал недавно книгу, а в ней рецепты!» Ан улыбнулся, заходя внутрь. У него в голове не укладывалось, что Ирн был безумно болтлив, но при этом обладал удивительной способностью прекрасно слышать мир вокруг себя. Квартира Ирна была очень уютной. Во всех комнатах, на стенах и шкафах были разложены и развешаны разные безделушки. Странные и не очень. Тут были перья, сухие ветки, камни, старые пластинки, огромные, для граммофона. Фигурки из дерева, кости и черепа, диковинные подушки, сухие растения, расписные ткани, какие-то железяки вроде ржавых гвоздей и коллекция ветра, осеннего, морского, горного, в банках из Икеи. Ан всегда думал, что Ирн путешественник, но никогда не видел у него дома билетов на самолет. А ведь многие вещи из его квартиры явно из других, заокеанских стран. Сам Ирн утверждал, что путешествует только пешком или на поезде, и что можно доехать куда угодно, если сесть на правильный поезд. «Есть поезда, — говорил он, — которые освободились от своих рельс и теперь могут доехать, куда сами захотят. Правда, достать на них билеты очень сложно. Свобода не любит бюрократии». Ан всегда смеялся ему в ответ, но что-то заставляло верить. Они сидели за маленьким деревянным столиком, на котором масляными красками были нарисованы горы, небо и цветущий луг. Ан мог бы поклясться, что каждый раз, как только он садился за этот столик, до него доносились запахи разнотравья и тихое жужжание насекомых. На столе стоял чай, дивно пахнущий счастьем,
и немного кривой апельсиновый пирог, источающий нежный аромат лета. И как это у Ирны получалось так готовить? Рецепт ведь самый обычный, из интернета. Наверное, тут дело не в рецепте и ингредиентах. «Так зачем ты все-таки решил навестить меня?» — спросил Ирн, отпивая чай из пиалы с отколотой в некоторых местах эмалью. Ан замялся. Его проблема вдруг показалась ему какой-то детской, глупой, несерьезной. «Я... понимаешь, я хочу написать книгу. И у меня есть целая тетрадка красивых словосочетаний и метафор. Но когда я хочу их сложить, они даже не смотрят друг на друга. Или, что еще хуже, начинают спорить. А потом каждая строчка строит вокруг себя железный забор и сидит за ним. Скажи мне, вот как можно читать книгу, полную железных заборов?» Ан говорил это, эмоционально размахивая руками и чуть не срываясь на крик. Ирн же в ответ только рассмеялся. «Ну это же легко. Ты пытаешься их сложить, а надо, чтобы они сами легли так, как им хочется. Попробуй подкинуть их в воздух». Ан посмотрел в свою чашку с чаем, представляя, что это глубокий омут, и пытаясь высмотреть там чертей. И как это у Ирна получается говорить такие странные вещи, словно это очевидно? Откуда он все это знает? «Я просто умею слышать», — с улыбкой ответил Ирн на еще не заданный вопрос. «Я бы и тебя научил, но вот только научить нельзя. Тут ведь дело вовсе не в какой-то там практике или технике, а в особой тонкой ниточке внутри каждого. И постороннему до этой ниточки никак не добраться, как бы он ни хотел». Ирн украдкой посмотрел на друга со странным видом уткнувшегося в чашку и вздохнул. «Ты ведь совсем ничего не понял, да? Ну ладно, сейчас объясню. Ты смотришь в чай, так? Хочешь увидеть там чертей, так? Ну вот, увидеть, а не услышать. Многие люди полагаются только на свое зрение, хотят высмотреть в жизни что-то, что окажется для них важным. А ведь если ты слушаешь, то понимаешь и узнаешь гораздо больше истины. Сейчас все стремятся что-то показать друг другу, обмануть, затуманив зрение, и совсем забывают о том, чтобы маскировать и звуки с голосами тоже. Ан поднял на него голову и, чуть помедлив, закрыл глаза. «Не, чертей там нет», — уверенно заявил парень. «Они лавандовый любят». Друзья пили чай и разговаривали. Разговаривали о таком разном и так много, что если попытаться понять, мозги свернутся улиточкой и закатают тебя в скорлупу. Но им было хорошо, ведь они не окрашивали все в понятные цвета, рисуя картинки в глубине сознания, а слушали друг друга, радуясь каждой своему тихому, но живому счастью. Один тому, что наконец-то вновь научился летать, а другой не думал. Он просто радовался. Где-то далеко в лесу, за холодными горными перевалами трещал огонь, весело подбадривая окруживших его людей безустанными плясками. И хотя в квартире было тихо, хоть окна все были закрыты, страницы старой тетради зашелестели, переворачиваясь. И будь там в этот момент кто живой, ему бы отчетливо послышался запах лесного соснового воздуха.